снова на уроке русского языка. Поприветствуйте. Если вы сегодня будете на уроке активным, помашите мне. А если вы сегодня будете самым внимательным и слушать, и всегда отвечать, то хлопните ладошки. А теперь я хочу вас призвать в наш круг. Этот круг называется «Внутренний круг». В этом кругу мы будем делать с вами что? Вспоминать прошлое, что мы делали вчера. Я вчера помогала родителям. Отлично! Я вчера гуляла. Отлично! Я вчера с Галиной гуляла с мамой. Отлично! Я вчера готовила ужин. Отлично! Я вчера помогала родителям. Отлично! А теперь, ребята, с помощью палочек я хочу вас разделить на две группы. Но первая группа у нас, сейчас я не смотрю. Так, слово Аман, Арсен, Алла и Аяру. Первая группа садимся. Вторая группа Инесса, Аделя, Тамара и Ануша. Так. А наш новый урок я хочу начать с цитаты. Движение – это жизнь. Значит, мы знаем, что мы делали вчера, мы знаем, что мы делать будем сегодня, сейчас, и что мы будем делать в будущем. Мы должны думать об этом. Значит, тема нашего урока сегодня – это изменение глаголов по временам. Давайте пишем сегодняшнее число, а последняя работа открываем две строчки. 15 марта, классная работа. Пишем чистописание. Движение – это жизнь. Цель нашего урока – это движение, как изменяются глаголы и по временам. Да, мы будем определять глагол с помощью вопросов. Прежде чем начать урок, у нас к вам пришло письмо. В этом письме у нас есть задание. Задание состоит из стихотворения. Это будет задание групповое. С помощью вы внимательно сначала прочитайте стихотворение, а потом найдите в этом стихотворении глаголы. А потом найдите, что в глаголе, на какие вопросы отвечает на вопрос глагола. У вас сегодня мы будем оцениваться по 10-бальной. Если вы готовы, дайте мне знак. Дайте мне знак. Молодцы. Первая группа готова. Вторая группа готова. Так, отвечать будет у нас будет Эмиль. Что делать? Что делать? Что делать? Хорошо, это глаголы, да, ты нашел? Отвечай на вопросы. Молодец, это твое сердечко. Так, Следующий сердечко. Так. Слово отвечаем. Кричать, кричу. Что делать? Кричать, что делаю, кричу. Вертеть, верчу. Что делать? Вертеть, что делаю, верчу. Молодец. Следующая. Аяру. Следующая. Аяру. Пришел. Глагол. На какой вопрос отвечаем? Что сделал? Пришел. Молодцы, ребята. А теперь следующее задание. А давайте сделаем вывод. А какой у нас вывод будет? Вывод из этого. Ну что мы сделали сегодня? Мы нашли глагол. Да, мы из стихотворения нашли глагол. Нашли времена. Время глагола нашли с помощью чего? С помощью вопросов, да? Молодец, Жанара. Дальше. Второе задание у нас будет. Вам надо 3 столбика. Я дам сейчас вам предложение. Этим предложением вам надо что сделать? Поставить в нужный столбик. А будем по дестриптору мы по баллам считать, да? Смотрите, у нас есть предложение. С помощью этих предложений вы должны определить, на какое время это предложение.
затем но. Мы определили это как? Был. Было. Здесь глагол было. Отвечает на вопрос. Что? Хорошо, молодец. Садись. Значит, а я рос. Хочу вопрос задать. У глагола сколько времени есть? 3 времени есть, да? Какие? Аман. Это будущее. Будущее время, настоящее и прошедшее время. На какие вопросы отвечают эти времена? Прошедшее время. Что делал? Что делал? Настоящее время. Что делает? Что делают? Будущее время. Будет. Что будет делать? А что сделает? Хорошо, молодцы. А теперь, ребята, на эту групповую работу я вам даю по одной сердечке. Вы правильно поставили. Третье задание у вас на отрезке майки написано слово. Посмотрите. Откройте, посмотрите это слово. Какое слово? Бегал. Это у нас что? Глагол. Какой глагол? Бегать. Неопределенная форма глагола. А как мы его узнаем? Что мы правильно, что суффикс ключе. Вам надо найти что? Будущее время, прошедшее время и настоящее время. Да. У вас слово какое? Трогать. Это какое слово? Глагол? Неопределенная форма. А как вы это узнали? Правильно, здесь есть суффикс «чем». Вам надо теперь поставить что? Это было, сейчас и будет. Значит что? Что делаю? Что делали? Что делали? Так, если вы готовы, хлопните в ладоши один раз. Молодцы, первая группа готова. Вторая группа. Вторая группа готова. Молодцы. Так, первая группа. Кто будет читать? Давайте. Слушай, внимательно слушай. Мама, папа, это прошедшее время оно написано бегал. Что сделал? Бегал. В настоящее время бегаю. Что делаю? Бегаю. Правильно. А будущее время буду бегать. А что буду делать? Молодцы. Они правильно сделали? Да. Да. Так, ваши. Слушайте внимательно. Ага. У нас было слово трогать. Трогал. Трогает. Будет трогать. 3 глагола времени, да? Молодцы, ребята. Значит, глаголы изменяются по времени, да? По временам. Это значит настоящее время, прошедшее время и будущее время. У каждого глагола есть свои вопросы, да. Но прежде чем посчитать ваши баллы, нам надо по дескриптору посчитать, да? Смотрите, ребята. Первое задание повторение путешествие в прошлое. Это 2 балла. Поднимайте свои баллы на 2 балла. Ставить вопрос глаголом определяет время. Определили время? Да. Каллиграфия 3 балла. Если у вас красиво, без ошибки в тетради все написано, то вы ставите, поднимаете на 3 балла. Если у вас каллиграфия не позволяет, то оценивайте правильно. Так, следующее предложение ставить нужный столбик 3 балла. Я думаю, вы все правильно поставили. Все поднимите 3 балла. А следующее задание глагол образуйте разное время. 2 балла. Это вы сделали на А3 бумаге. Если у вас нет ошибок, вы правильно сделали, понимаете? Хорошо. Так. Сами у тебя сколько баллов получилось? 10 баллов. А Сын, у тебя сколько баллов получилось? 9 баллов. Почему у тебя 9 баллов вышло? Правильно. А Сын правильно сказал. У него каллиграфия. Молодец. Видите, как оцениваете себя? А теперь в конце урока и по уроку я хочу повесить успеха, как вы поняли сегодняшнюю тему. Если вам все понятно, если у вас есть вопросы, если вы ничего не поняли, то как всегда определите. Если все понятно, то зеленый цвет. Все, молодцы, ребята. Спасибо большое за урок.